Witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszym webinarze. Ja się nazywam Janusz Tomczak. Z firmą jestem związany od 2016 roku. Dzisiaj będziemy mówili na temat transportu strunowego, technologii, jej przyszłości, jak również możliwości zainwestowania w firmę, czyli zostania takim stuprocentowym udziałowcem, bo do naszej firmy oczywiście możecie się Państwo zapisać bezpłatnie. Natomiast my jako Skyward Community zajmujemy się przede wszystkim pozyskiwaniem środków, aby współfinansować technologię transportu strunowego. Nasza firma nazywa się Skyward Community, drodzy Państwo, z tym brandem. I ta firma nasza pozyskuje w tej chwili partnerów, jak również zajmuje się promocją i reklamą transportu strunowego. Wszystko zaczęło się, proszę Państwa, od tego tutaj pana, Anatolija Janickiego. On jest przede wszystkim inżynierem, jak to podkreśla. Dzisiaj zobaczycie też taki film, o którym mówi o perspektywach i o tym, co się w firmie będzie działo i dzieje się. I też podkreśla w nim kilka razy, że przede wszystkim jest inżynierem. A więc pokrótce, autor 200 prac naukowych, 20 monografii, 150 wynalazków z dziedziny transportu, inżynierii mechanicznej, przemysłu elektronicznego i chemicznego, kierownik dwóch projektów ONZ 1998-2002, członek Federacji Kosmonautyki ZSRR. Pan Junicki z wykształcenia jest konstruktorem rakiet kosmicznych i na Bajkonurze w ówczesnym Związku Radzieckim zaczynał swoją karierę zawodową. Założyciel grupy UST, generalny projekta Unity Strange Technologies INSR. Transport strunowy, czyli UST, technologie transportu infrastrukturalne, to przede wszystkim, drodzy Państwo, transport, który jest na poziomie drugim, czyli od gruntu. Ma być transport nasz, ma być przede wszystkim rozwiązywaniem problemów, a nie ich źródłem. I między innymi przez to, że on jest skonstruowany w ten sposób, że się porusza na drugim poziomie, to dzięki temu te jego właściwości są takie, że on ma bardzo dobrą aerodynamikę, nie potrzebujemy jakiegoś dużego, drodzy Państwo, zasobu ziemi do tego, bo to wszystko jest na słupach, zaraz to zobaczycie. Cały czas są prowadzone prace przede wszystkim nad optymalizacją aerodynamiki i zwiększeniem prędkości, oczywiście ponadprzeciętnego bezpieczeństwa, a w głównej mierze jest to transport proekologiczny, bo wszystkie nasze działania są związane z tym, żeby chronić naszą planetę Ziemię. Moce nasze produkcyjne, o tym też dzisiaj dużo będzie mówił pan Junicki w swoim wystąpieniu, to przede wszystkim jest nasza firma i spółki nasze, które posiadają cały zakres działań na rzecz wdrożenia innowacyjnych technologii UST, takim między innymi jak w pełni wyposażona i zaawansowana spółka inżynierska, własny zakład produkcyjny z dużym doświadczeniem w produkcji pojazdów, dwa centra badań certyfikacji zlokalizowane w różnych strefach klimatycznych, jedna na terenie Białorusi, tu chodzi o tą naszą strefę klimatyczną, druga w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, w Emiracie Sharjah, w miejscowości Sharjah. Ta dotyczy już takich stref tropikalnych. I własny zakład produkcyjny z dużym doświadczeniem w produkcji pojazdów, drodzy Państwo, a także dwa centra do certyfikacji i badań UST. Nasza spółka inżynieryjska to dzisiaj przede wszystkim zaawansowany technologicznie zespół inżynierów, który dzięki swojej pracy i pracy z panem Junickim stworzył takie, drodzy Państwo, grupę naukowców, inżynierów, którzy swoją pracą spowodowali, że powstały te nasze pojazdy, które są unikalne. Drodzy Państwo, unikalny jest również nasz tor strunowy, a także cała infrastruktura i związanym z tym systemy zielone zasilania, czyli z odnawialnych źródeł energii. Całość naszego kompleksu to jest prace produkcyjne pojazdów UST, realizuje specjalne biuro projektowo-technologiczne z produkcją pilotażowo.
Nasz zakład, nasza firma wykonuje ciągły i złożony proces roboczy obejmujący wycenę, projektowanie, budowę i uruchomienie technologii transportowych i infrastrukturalnych, w tym szkolenie specjalistów i obsługę posprzedażową. Mamy dwa ośrodki testowania, drodzy Państwo, tak jak mówiłem, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w Szardży na terenie Białorusi w miejscowości Marina Horka. Drodzy Państwo, nasza budowa naszych projektów komercyjnych, które możemy już w tej chwili realizować na całym świecie, to nasz zespół UST posiada wszelkie zasoby niezbędne do realizacji projektów komercyjnych w dowolnym miejscu na świecie i pozwala to na realizację projektów od etapu projektowania do etapu budowy. O, nasz transport pasażerski, drodzy Państwo, to jest unikalne rozwiązanie infrastrukturalne dla miast i przedmieść, które pojazdy opracowane w oparciu o technologię UST zbudowane są na zasadzie modułowej konstrukcji, pozwalających na dobór optymalnego pojazdu przy minimalnych kosztach. Widzicie Państwo tutaj nasze pojazdy, które w tym momencie poruszają się za pomocą energii elektrycznej po specjalnej tej estakadzie. No nie pisze mi tutaj to. Okej. Okay. Na tak zwanych słupach. I drodzy Państwo, ten nasz transport jest przede wszystkim przeznaczony do rozwiązywania problemów transportowych poprzez tworzenie innowacyjnych systemów transportu usytuowanych nad ziemią i uzupełnioną siecią wieżowców, czyli chodzi tutaj o te nasze podpory. Mamy również w swojej ofercie pojazdy użytkowe, tak zwane towarowe, między innymi ten taśmociąg do przewozu takich materiałów sypkich, Unitrans U400, Unikond U492-01 i do Unitrag U431 do przewozów materiałów płynnych, niebezpiecznych, rozszczepialnych i oczywiście zamkniętych typu paczki i Unitrag U471 do przewozu materiałów sypkich. Nasza sieć pojazdów, widzicie Państwo, to w tej chwili jest 7 modeli takich pojazdów pasażerskich. Ja nie używam słowa osobowych. Staram się nie używać. Od najlżejszego Unividu U4651 do, uważam, najbardziej zaawansowanego U4362 pojazdu, który może jechać z prędkością nawet do 500-600 km na godzinę. Natomiast pojazdy Unibus U4210 i U4200T2 mogą, drodzy Państwo, nawet być w takiej rozbudowie modułowej, ale o tym będę mówił za chwilę. Krótko o każdym, dosłownie po dwa zdania. Univit, pojazd jednoszynowy, lekki, dwupasażerski, prędkość do 150 km, może przy konfiguracji dwóch pasażerów przewozić przy oczywiście wybudowanej infrastrukturze nawet do 720 pasażerów na godzinę, natomiast jest możliwości go sprężenia. To jest taki dodatkowy pojazdy, specjalnie może być ich 7 i wtedy jego możliwości przewozowe są nawet do 3500 pasażerów w obie strony na godzinę. Unibike to jest również pojazd lekki. On jest dosyć, proszę Państwa, taką ciekawą konstrukcją, bo ma wbudowaną taką jednostkę sportowo-rozrywkową, tak zwany rowerek. Możemy w czasie jazdy po prostu sobie ćwiczyć. Jest dla dwóch pasażerów przeznaczony. W tej konfiguracji on może przewozić nawet do 1400 pasażerów na godzinę w obie strony. Prędkość jego też 150 km. Natomiast jeżeli mu dołożymy to tak zwane sprężenie, to tych pojazdów może być 7 i jego właściwości przewozowe wzrastają do 6300 pasażerów na godzinę w obie strony. Pojazd Unibus, miałem nim okazję jechać na tak zwanym ekofestiwalu, drodzy Państwo. To jest pojazd, który może być w wersji pojedynczej, jak również tej rozbudowanej modułowej. On jest bardzo ciekawym pojazdem. Jest wyposażony w klimatyzację, system audio, system informacji wideo dla pasażerów i tym podobne. I posiada specjalne fotele do przewozu osób niepełnosprawnych. Porusza się z prędkością do 150 km na godzinę. Jego pojemność pasażerska to jest między 10 a 80 pasażerów w tej konfiguracji pojedynczej. Natomiast jego właściwości przewozowe to są od 2,5 do 12 tysięcy pasażerów
do przewozu w obie strony na godzinę. Natomiast też mam możliwość tego sprężenia, co mówiłem wcześniej, te 7 pojazdów i wtedy jego możliwości przewozowe to nawet 35 tysięcy pasażerów na godzinę w obie strony. Unicard, ten pojazd, drodzy Państwo, jest w takiej nowoczesnej designie, konstrukcji. On ma zastępować tak zwane te autobusy albo trolejbusy lub tramwaje przegubowe. I on też w takiej pojedynczej konfiguracji, to mniej więcej gdzieś się w tym miejscu by skończył, może przewozić 6 pasażerów jednocześnie, a 6 pasażerów, natomiast jego możliwości przewozowe to są nawet do 1500 pasażerów w obie strony na godzinę przy tej konfiguracji pojedynczej. Natomiast gdy go sprężymy, bo też taka możliwość jest, znowu tutaj 7 pojazdów, no to te możliwości wyrastają nawet do 7000 pasażerów na godzinę w obie strony. Prędkość do 150 km na godzinę. Widzicie Państwo, jeżeli patrzymy, jakby to miał być taki przegubowiec, no to naprawdę rewelacyjny osiąg. No i pojazd, nad którym trzeba się chwilę zatrzymać, nasz Uniflaż U4 362, pojazd, który może jechać z prędkością do 600 km na godzinę. Ja miałem okazję obejrzeć go i siedzieć w nim, drodzy Państwo, dotykać, jak to mówią, wąchać w tej opcji 6 pasażerskiej, natomiast może być rozbudowany nawet do 16 pasażerów, a już takie są przymiarki, że nawet będzie tych pasażerów, drodzy Państwo, około 50. Prędkość 600 km na godzinę. Przy wybudowaniu torów tych, mamy nadzieję, które niebawem powstaną w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, wtedy można będzie go przetestować i sprawdzić wszystkie jego właściwości. Natomiast on się cechuje tym, że przy tych swoich osiągach, drodzy Państwo, tych prędkościach może przewieźć nawet do 50 tysięcy pasażerów na godzinę w obie strony. Jego taką cechą szczególną jest to, drodzy Państwo, że ponieważ on jest na drugim poziomie, ma te takie bardzo upływowe kształty, to naszym inżynierom, panu Jeńskiemu, udało się uzyskać współczynnik oporu powietrza na poziomie C0,06. To jest rewelacyjny wynik, drodzy Państwo, bo takie samochody typu formuły pierwszej, one uzyskują współczynnik oporu powietrza na poziomie 0,2. Natomiast tutaj jest 0,06, a czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że im większy opór powietrza, tym jest większe zużycie paliwa, etc. Nasz pojazd naprawdę przy 6 pasażerach i prędkości 500 km na godzinę zużywa po prostu szklankę paliwa na przeliczenie na jednego pasażera, więc jeszcze dodatkowo jest bardzo tanie. No i nasze pojazdy użytkowe. Tu mamy pojazd Unitrak. On jest opracowany na bazie tego Unibusu. On się charakteryzuje tym, że to oczywiście każdy z tych naszych pojazdów jest samodzielny, niezależny, może dotrzeć do każdego punktu po tak programowaniu. Kiedyś mieliśmy taki wywiad właśnie z panem Junickim, mówił, że takie pojazdy mogą przy wybudowanej infrastrukturze nawet dojechać do 10 tysięcy kilometrów tego transportu docelowego. 150 km na godzinę przeznaczony jest do przewożenia towarów płynnych, niebezpiecznych, nawet rozszczepialnych, łatwo psujących się i takich nieporęcznych towarów, jak również paczek. Możliwości przewozowe nawet do 100 milionów ton rocznie. No i nasz pojazd Unikąt, fantastyczny pojazd, który został zrobione na zamówienie naszych partnerów przyszłych ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich i krajów arabskich. Cechuje się tym, że jego prędkość przewozowa to jest do 120 km na godzinę, przewozowa nawet do 5 milionów ton. No i drodzy Państwo, usłyszycie to za chwilę w filmie, którym zapowiadałem wcześniej. O nim będzie też mówił dużo nasz główny projektant. Dalej. I Unitrans, no to jest ten nasz system taśmociągu towarowego, 36 km na godzinę, 100 milionów ton, drodzy Państwo. I on jest przede wszystkim do takich przewozu materiałów sypkich z jakichś tam kopalni, rud żelaza, etc. System morski, projekt, który, drodzy Państwo, ja bardzo lubię i dużo o nim mówię, ale dzisiaj troszeczkę krócej. Można wychodzić z tym naszym projektem do pięciu, nawet i 10 km w głąb morzy i oceanów, do głębokości nawet 25 metrów, bez potrzeby budowania doków,
Możemy po prostu wykorzystać transport cenowy. Tu macie, widzicie, taką platformę, która jest bezobsługowa w sensie ludzkim, tylko maszyny nad tym wszystkim pracują, oczywiście przy naszej kontroli. I tutaj możemy takie platformy wykorzystać, drodzy Państwo, bez konieczności budowy torów. Jest to bardzo optymalne rozwiązanie typu logistycznego i bardzo tanie w eksploatacji. Miasta linearne to jest projekt współistniejący z naszym transportem surowcowym. Widzicie tutaj to, są takie miasta typu klastrowego. One są tam wkomponowane w otaczającą przyrodę, jak również w takie tereny pustynne, zalewowe, o trudnym terenie. Między innymi z tym projektem weszliśmy w te kraje arabskie, bo mamy tutaj też w naszym dziale jeden z projektowych, taki dział humusu, gdzie powiedzieliśmy, że takie miasta można pobudować i postaramy im się zazielenić te tereny pustynne w tych krajach arabskich. I podstawa, nasza struna, drodzy Państwo, bez względu na konfigurację, zawsze to jest zamknięty profil stalowy, wewnątrz pręty stalowe naciągnięte, naprężone, zespawane i otulone specjalnym betonem, którego zadaniem jest przede wszystkim ochrona tych strun, zmniejszenie tego hałasu, czyli żeby ten jazda po tym była płynna i komfortowa, jak również to, że on może pracować w ekstremalnych warunkach, ta nasza struna, czyli od plus 100 do minus 100 stopni Celsjusza. Tu mamy rodzaje do wykorzystania. Dzisiaj sobie to odpuszczę, drodzy Państwo. To również budowa, tutaj się zatrzymamy chwilę, bo budowa układu napędowego jest ważna, więc silnik, który jednocześnie jest napędem, jak również elementem hamującym. No i dalej, drodzy Państwo, trzeba powiedzieć dwa słowa na temat naszych akumulatorów, bo nasze pojazdy są elektryczne. I drodzy Państwo, naszym inżynierom udało się uzyskać fantastyczny wynik w tamtym roku. Już za chwilę będzie rok, bo to w marcu się udało, że te nasze akumulatory mają cykl żywotności 5000 rozładowań i wyładowań. O co to chodzi, że w tych najlepszych samochodach elektrycznych w tej chwili takie właściwości mają samochody, które mają 1000 cykli rozładowań i naładowań. Natomiast my, użytkownicy tej naszej technologii, mamy w tej chwili możliwość 5000 rozładowań, naładowań, więc będzie to dużo tańsze w eksploatacji i żywotność tej naszej technologii jest bardzo wysoka, wydajność bardzo wysoka, ale pan Janicki powiedział, że on tej technologii do producentów samochodów elektrycznych nie sprzeda. Także my jesteśmy tutaj chronieni. I proszę Państwa, tutaj przerwie i przejdziemy do tego filmu, o którym mówiłem Państwu wcześniej. Proszę się naprawdę skupić i wysłuchać wszystkiego, o czym mówi nasz właściciel firmy, bo film wszedł dopiero wczoraj, drodzy Państwo, i już ma ponad 11 tysięcy wyświetleń. Здравствуйте, Анатолий Эдуардович. Добрый Спасибо, день. Что согласились на интервью с нами. Я подготовила для вас список вопросов, которые более всего интересуют ваших сторонников. Поэтому давайте поговорим об этом. Начинайте. Первый вопрос. Анатолий Эдуардович, вы находитесь уже на финишной черте реализации первых адресных проектов. Готова ли возглавляемая вами компания к такому шагу? Безусловно, да. Наша головная инженерная компания «ЗАО «Струнные технологии» основана в 2015 году. Вплоть до 2021 года это был период создания коммерческого транспортно-инфраструктурного продукта, готового к выходу на мировой рынок. Также за это время был собран коллектив – инженеры, конструкторы, проектировщики, дизайнеры, исследователи десятков специальностей, структурированных в более чем 50 конструкторских бюро, отделы управления. Это позволило создавать, поддерживать и развивать очень сложный отраслеобразующий продукт. И это главное. Всего 6 лет на создание отраслеобразующего продукта, каким является транспортное инфраструктурное решение ИСТИ, это совсем немного на самом деле. Это рекордно мало время, потому что в состав этого очень сложного рыночного продукта входит инфраструктурная эстакада, инфраструктура второго уровня, это станции, вокзалы, грузовые терминалы,
встречные переводы, автоматизированная система управления, подвижной состав, это беспилотно-рельсовые электромобиль на стальных колесах, получивший название электромобиль, а также энергообеспечение и связь. Еще там есть всевозможные коммуникации. Мы здесь также поставили своеобразный рекорд. Даже в самых индустриально развитых странах при государственной поддержке, что очень важно, да, подобные транспортно-инфраструктурные продукты, например, высокоскоростные железные дороги, допустим, тоже Японии, да, и поезда на магнитной подушке создавались в разы дольше при на порядок большем финансировании. Здесь также стоит отметить, что весь процесс создания, например, просто новой модели обычного легкового автомобиля с нуля и до ее поступления в автосалон у крупнейших автопроизводителей в среднем занимает сегодня те же 6 лет. Это при том, что как и сам автомобиль, так и его основные технологии и узлы были изобретены еще в 19 веке. Это 100 с лишним лет назад. А теперь представьте, что производителям автомобилей, как и нам, пришлось бы при этом параллельно проектировать, строить, сертифицировать и, само собой, дополнительно финансировать и принципиально новую инфраструктуру, которая есть, ну, в автомобильном транспорте. Автомобильные дороги, мосты, путепроводы, развязки, водопропускные сооружения, вокзалы, гаражи, а также автоматизированную систему управления, энергообеспечения и связи. Разница очевидна как в сложности этих продуктов, так и в процессах их создания и финансирования. На самом деле мы сделали еще больше и за меньшее время. И мы не останавливаемся в своем развитии. Например, собрали новый винемобиль, на следующий день имеющий максимально эффективную конфигурацию. С подобными машинами мы идем в конкретные проекты. При ее создании мы исходили из требования максимальной энергоэффективности и производительности в рамках комплекса UST, сохраняя при этом максимальный комфорт для пассажиров. Это для нас главное. Ну и само собой безопасность. Важная особенность машины – обзор 360 градусов. Кстати, это первый наш мини-мобиль с таким обзором. Поскольку одно из ключевых преимуществ наших систем – это передвижение над землей, то обзор 360 градусов позволит пассажирам наслаждаться красивыми видами с высоты птичьего полета. Это то, что хотят наши заказчики. Это то, что мы можем предложить, в отличие от существующих наземных транспортных систем. За 6 лет мы не только создали все необходимые системы, подсистемы, элементы, десятки, если не сотни, транспортно-инфраструктурный комплекс UST, но и протестировали их. И многое из этого было сертифицировано. У нас уже построено 5 типов рельсострунных эстакад в экотехнопарке, это в Беларуси. 6-й тип мы построили в Шарже, в Эмиратах. Сейчас у нас на финишной прямой еще 2 эстакады. Точнее, не эстакады, а более сложные вещи. 2 транспортно-инфраструктурных комплекса UST. Такое разнообразие технических решений позволит нам выработать оптимальную конфигурацию, с которой мы работаем сейчас в рамках коммерческих проектов. Мы уверены, что наш продукт не подойдет ни заказчика, ни нас. А это очень важно, потому что на рынок мы сможем выйти только один раз. Второго шанса у нас не будет. Но мы не боимся. Эти 6 лет позволили нам создать продукт и команду, в которых мы абсолютно уверены. У нас часто спрашивают, почему же так долго мы идем к коммерческим проектам? И объясню на примере одного из проектов в Объединенных Арабских Эмиратах. У нас есть оплаченный заказ на технико-экономическое обоснование, которое мы выполнили еще в прошлом году. Ну, потратили на это где-то 3-4 месяца. Около полугода понадобилось заказчику, чтобы изучить это обоснование. То есть дольше, чем его делали. Для этого он нанял другую компанию эксперта, которая подробно изучила документы. Представитель этой компании приезжал к нам в Беларусь, ознакомился с технологией, кадровым потенциалом, провел всесторонний анализ наших возможностей и готовности реализовать заявленный проект. Там немножко шум, но это работа идет, так что ничего страшного, я думаю. Затем консалтинговая компания составила отчет по нашему технико-экономическому обоснованию, передала заказчику. Заказчик еще несколько месяцев изучал этот отчет. На основании отчета он попросил нас выполнить за оплату еще одну часть технико-экономического обоснования,
что заняло у наших инженеров еще 2 месяца работы. Сейчас они выполняют анализ вот этой второй части. Параллельно готовятся юридические документы для подписания контракта на уже проектирование. Весь этот процесс занял 1,5 года, и так в большинстве проектов. А старта коммуникации, нашей коммуникации с заказчиком, до выхода на подписание контракта на адресный инфраструктурный проект может пройти не 1 год. Затем от подписания контракта и старта проектных работ до выхода на стройплощадку проходит еще минимум год. Потому что у нас не просто изделие, ну, мы понимаем, что такое изделие, да? Пусть и очень сложное, как, например, iPhone, электромобиль Tesla, они очень сложные, да, машины, а комплексный продукт, в состав которого подобных изделий не меньше десятка, а то и сотни. Разница между изделиями и комплексным продуктом, ну, здесь очевидна. Поэтому я хочу привести, чтобы вот это все объяснить, привести еще несколько цифр, сравнивая UST с распиаренной во всем мире Теслой. Мы все знаем, что такое Тесла, Илона Маска. Компания Тесла была создана в 2003 году. Через 3 года Илон Маск привлек 100 миллионов долларов инвестиций. Через 7 лет Тесла получила от Министерства энергетики США заем в размере 365 миллионов долларов. Мы столько денег никогда не видели. Через 9 лет, в продажу поступила модель S, и только через 14 лет, в 2017 году, Tesla стала продавать седан модель 3. Мы начали производство наших беспилотных рельсовых электромобилей на стальных колесах, и технически значительно более сложных, чем Tesla, в 2017 году, когда поехал наш первый Нью-Бай, то есть всего через 2 года после основания ЗАО «Струнные технологии». Государства нам не помогали, ни родное, ни чужие государства нам никак не помогали. Никак. Тогда же, в 2017 году, созданное с нуля, заработало наше производство автомобилей. Тоже через 2 года после создания ЗАО «Струнные технологии». Даже были построены тогда же и 2 наших первых, тогда же, транспортно-инструкционных комплекса с исострунной эстакадой ферменного и плужевского типа. Сравните с тем, что делала Тесла первые 2 года, да? К следующему дню мы спроектировали, изготовили, испытали уже 14 моделей наших пассажирских грузовых электромобилей. Я говорю, что они сложнее, чем Tesla, каждый из них, да? 5 из которых уже сертифицированы. Ну, в том числе, и мы сделали еще высокоскоростную модель. Скорость до 500 км в час. Еще 2 модели находятся сегодня в стадии изготовления. Как говорится, почувствуйте разницу. Сложности с продажей UST на самом деле лежат совсем в иной плоскости. Они не связаны просто с технологией, да? Или неготовностью ее, или там уровнем проработанности. Да? Мы должны реализовать не просто продажу рельсовых электромобилей, что сделал Илон Маск. Мы должны сформировать новый транспортно-инфраструктурный мировой рынок. Транспорт 2-го уровня, основанный на струнных технологиях. А это на порядок более сложная задача, чем поставлено Илоном Маском в 2003 году. Производство и продажа новой модели электромобиля, кстати, первая модель которого поехала по дорогам мира за 150 лет до этого, аж в середине 19 века. Анатолий Эдуардович, спасибо большое за ответ на первый вопрос. И переходим к следующему. Как вы оцениваете рыночную стоимость ЗАО «Струнные технологии» на сегодняшний день? Хороший вопрос. И, кстати, часто задаваем вопрос. Я коротко не смогу ответить, поэтому мне некоторое время нужно на это. Но оценить рыночную стоимость компании можно только при выходе на рынок ценных бумаг. Ну, это вообще принято. Сейчас мы можем давать свои оценки, отталкиваясь от того, какие активы есть у компании. К ним можно отнести, например, уставный фонд струнных технологий, который составляет сегодня более 70 миллионов долларов. И очень важно подчеркнуть, что этот уставный фонд оплачен деньгами, а не какими-то бумажками, да? Причем это в иностранной валюте. Это очень большая сумма, больше, чем у многих белорусских промышленных лидеров. При этом у нас есть и другие активы. Это автомобили, ну, обычные автомобили, да, легковые, грузовые, краны, подъем, там еще что-то, здания, сооружения, земля, компьютерная и офисная техника. Если прибавить это к уставному фонду, получится значительно больше 100 миллионов долларов. Конечно, стоимость компании, прежде всего, определяется тем, какую прибыль она сможет принести в тот или иной период времени.
И у нас есть оценка индивидуальной собственности на струнные технологии, приведенная не нами, как многие думают, да, а независимой компанией, аккредитованной на такую деятельность, на международную деятельность. Она оценила стоимость нашей технологии, а по сути компанию-носитель этой технологии, которая включает знания и коллектив специалистов. $400 миллиардов. Повторяю, $400 миллиардов. Но это скорее заниженная оценка, так как потребность рынка возрастает с каждым годом. Кстати, капитализация компании Tesla, которая начинала свою деятельность в 2003 году с менее прорывной и менее востребованной транспортной технологией, чем UST, в 2021 году превысила, внимание, $1 триллион. И вот по оценкам, к 2030 году только объем мирового рынка умных перевозок достигнет $300 миллиардов США. Электромобилей, ну, это около $360 миллиардов. Автомобили с нулевым уровнем выброса более $1 300 миллиардов, то есть, ну, больше триллиона. За увеличение пробок на дорогах, ну, вырастет и спрос на транспортные услуги по требованию. Это, ну, где-то более $700 миллиардов США к 2030 году. Учитывая востребованность вот всех вышеказанных отраслей, оценочная стоимость нашей компании будет еще выше, ведь мы предлагаем транспортные комплексы, именно комплексы с автоматизированной системой управления и с электромобилями на стальных колесах, которые минимально воздействуют на окружающую среду. А благодаря передвижению над землей имеют беспрецедентную безопасность и смогут разгрузить существующие дороги, ну, на первом уровне от пробок. В ближайшие 10 лет в наших планах охватить 10% от всего рынка транспортных услуг. И сегодня этот рынок быстро развивается, и транспортные проблемы актуальны как никогда. Мы активно работаем, например, в Индонезии, Индии, России, Ближнем Востоке, Африке, во многих странах, кстати, Африке, Латинской Америке тоже не в одной стране, и в других регионах мира. Поэтому знаем из практики и общения с нашими клиентами, что эти проблемы касаются самых разных как стран, так и всех без исключения крупных городов. И мы готовы их решать. Во-первых, у нас есть данные, что существующий сегодня в России запрос только на канатные дороги, только на них, да, оценивается в 600 миллиардов рублей. Это более $10 миллиардов. И это только одна страна и один сегмент вот транспортного рынка. Поэтому, если мы говорим о 400 миллиардах долларов, скорее всего, рыночная стоимость нашей компании будет еще выше. Хорошо, я вас поняла. И тогда скажите, получает ли сейчас компания прибыль и превышают ли доходы расходы? Тоже хороший вопрос, часто задаваемый. Да, безусловно, компания уже получает существенную прибыль. Наш производственный комплекс «Эсфоплант», ну, который мы создали через 2 года после создания ЗАО «Струнные технологии», выполняет не только заказы, связанные с развитием струнных технологий, но и крупные заказы сторонних организаций. Их много, этих заказов. И технологическая база, которую мы создали, и наш станочный парк мирового уровня. У нас есть станки 5-координатные по $3 миллиона стоимости. А вот этот парк позволяет выполнять самые сложные работы, машиностроительные работы, да и для строительных тоже конструкций. Наше производственное предприятие конкурентоспособно не только в Беларуси, но и в странах СНГ. Например, такие страны, как Россия, Казахстан, Узбекистан, и с рядом других стран работают. К примеру, электромобиль «Кама» по заказу российского концерна «КамАЗ», который, кстати, демонстрировали в прошлом году президенту России Путину, был произведен именно на мощностях нашего производства. Именно мы его произвели, а не кто-то другой. В России не смогли его сделать. И таких проектов у нас десятки, и все приносят нам прибыль. Кроме того, прибыль получает и наша проектная организация. В первую очередь по контрактам на создание проектной документации, ну, по нашим транспортно-инфраструктурным решениям UST. Мы получили оплату по технико-экономическим обоснованиям, бизнес-планам адресных проектов в нескольких странах и в разных регионах мира. А это достаточно большие суммы, ну, порядка $1 миллиона каждый.
Мы движемся дальше к выполнению проектно-экспертных работ. И здесь у нас также уже поступают первые платежи. Наше управление проектных работ, которое, по сути, выросло довольно крупного проектного института, выполняет ряд сторонних заказов, которые позволяют задействовать наших специалистов и одновременно обучать кадровый состав в процессе проектирования самых разнообразных зданий и сооружений, но не только связанных с условным транспортом. А затем переключать этих специалистов, это же тоже обучение своеобразное, к работе по транспортно-инфраструктурным решениям вести, где тоже много строительных объектов, те же станции, вокзалы. Это также приносит прибыль. В прошлом году мы опубликовали отчет по аудиторскому заключению, из которого можно увидеть, что у проектной организации есть весьма значительная доходная часть. Мы опубликуем отчет за этот год, где будет видно, что эта доходная часть значительно выросла. В ближайшее время мы выйдем на прибыль, а дальше будем ее только наращивать. Спасибо большое, Анатолий Эдуардович, за интереснейший ответ на вопрос. И тогда мы продолжаем. Скажите, пожалуйста, на что сейчас сделаны основные ставки компании для успешного выхода на рынок и коммерциализации технологии? У нас много этих ставок, так скажем. И основные ставки, которые делает наша компания, прописаны в нашем позиционировании. Оно опубликовано, в частности. Мы предлагаем транспорт, во-первых, безопасный, при движении второго уровня, где исключены столкновения и аварии по определению. Так. Умный, он ведь автоматизированный, легко интегрируется в так называемый интернет вещей. Экологичный, не снимает земли, работает на электричестве. Но что самое главное, он очень эффективный. Я могу сказать, точно могу смело сказать, он самый эффективный из всех известных и перспективных транспортных систем и разработок. В том числе с точки зрения капитальных затрат на строительство. Мы минимум в 3 раза дешевле легкорельсового транспорта. Мы знаем цену на него, в том числе и в Эмиратах. 10 раз и более дешевле метро, и подземного, и надземного. По сравнению с канатными дорогами мы сокращаем капитальные расходы в 1,5-2 раза. А посмотреть и реально покататься на нашем транспорте можно не в компьютерной игре, как многие предлагают свои технологии, а можно в центре Юскай и в экотехнопарке в Беларуси. А если взять с точки зрения операционных затрат, мы также существенно выигрываем по сравнению с другими системами. Расходы энергии на движение наших электромобилей на основных колесах по струнным рельсам гораздо ниже, чем расход энергии, топлива, а значит и денег на движение автобусов и троллейбусов. У них пневмомашины, это очень большое сопротивление движению. Кабина канатных дорог, где колесо катится по канату, у нее тоже очень большое сопротивление качению колеса. Поездов на магнитоподушке – это иллюзия у большинства. Обывателей, как знаю, специалисты это знают, правду, да? Что там не так, толкнул и поехало. Нет, там поезда на подушке менее эффективны, чем самолет. Самый неэффективный транспорт. Вот в чем дело. И поэтому, например, Siemens закрыл свой проект Transrapid, как неэффективный и никому не нужный транспорт, затратив на его создание больше 50 лет и 6,5 миллиарда евро. И построив только один проект, это Шанхай аэропорт, единственный был, да? И еще не только в сравнении с поездами, потому что даже с трамваями, если сравнить, и с дорожными поездами, тоже у нас сопротивление движению меньше и, соответственно, трата энергии меньше. Это очень важно для клиентов, потому что в долгосрочной перспективе, а мы закладываем срок службы подвижного состава минимум 25 лет, а эстакады минимум 50 лет. Именно затраты на эксплуатацию становятся ключевыми для заказчика, и наше предложение в этом плане уникально. Ведь даже можно пояснить таким образом, если у нас, допустим, мы декларируем, что срок окупаемости наших систем там 5-6 лет, то значит мы каждые 5-6 лет окупаем проект. Так? Значит, у нас маленькие издержки, и мы быстро окупаем проект, и деньги возвращаются, а потом зарабатываем. Еще 5 лет мы зарабатывали стоимость, как стоимость проекта. Следующие 5 лет – это еще стоимость проекта мы заработали. А теперь представьте, окупаемость 30 лет. Значит, издержки настолько большие,
что деньги даже не возвращаются, не то, что на этом не заработаешь, да? А это за счет того, что эксплуатационные издержки у нас очень низкие. И это очень важный фактор. Обычно это не учитывают, это спрашивают, только сколько стоит. Да важнее, какие издержки эксплуатационные. Это электрическая энергия, или просто энергия, топливо, да? Это заработная плата, это амортизационные отчисления, это ремонты подвижного состава, эстакады и так далее. Это все вот туда, в издержки. В плане применимости технологии ИСТИ мы исходим из ряда направлений. Первое – это пассажирское сообщение между городами и пригородами, по которому мы уже сейчас ведем проектирование. Почти все города, особенно крупные, сталкиваются с проблемами маятниковой миграции, когда в часы пик на въезде в город скапливается много машин и создаются пробки. Создание новых дорог, в принципе, не решает эти проблемы, только приводит к появлению новых автомобилей. Это мы видим на примере тоже Москвы. И повсеместный переход на зеленые автомобили, движущиеся по тем же самым автомобильным дорогам на первом уровне, да, эти проблемы также не решит. А вот создание транспортных систем и транспортной инфраструктуры над землей на втором уровне решает эти проблемы, потому что не мешает жить первому уровню. Чтобы люди могли комфортно доехать из пригорода в мегаполис, на въезде в город на станциях ЮСТИ делаются прихватывающие парковки. Мы уже сейчас работаем в нескольких проектах, прорабатываем объединение нашей станции с существующими станциями общественного транспорта. Ну, объединяем их. Так. А второе – это пассажирское сообщение между городами и логистическими узлами, расположенными за городской чертой. Это аэропорты, железнодорожные вокзалы, морские порты. Добраться до аэропорта, вынесенного за пределы города, сегодня составляет очень серьезную проблему. Ну, мы знаем, потому что все летаем на самолет. Иногда это дольше и дороже, чем сам авиаперелет. Мы же предлагаем эффективное решение. Наши станции могут быть интегрированы в терминал аэропорта, что существенно сократит время на прохождение регистрации и прочих формальных процедур, которые предшествуют полету. Мы уже выполнили технико-экономическое обоснование по одному такому проекту. Третье важное направление, по которому у нас сейчас в работе несколько проектов, это преодоление водных и других преград, например, горных ущелий. У нас могут быть безопорные пролеты длиной до 2 километров, а при специальном исполнении до 3 и более километров. Мини-мобили способны с минимальным количеством опор преодолевать широкие реки, бухты, проливы, обеспечивая при этом высокую производительность. Таким образом, мы можем решать те же логистические задачи, которые решаются при строительстве традиционных мостов, но на порядок дешевле. Я, например, знаю, что был построен в Японии один из мостов, соединяющих два острова. Протяженность всего лишь 3 километра, он стоит 10 миллиардов долларов. По тем ценам 20-летней давности. А сегодня, наверное, 20-30 миллиардов. И вот четвертое направление – это грузовое транспортное сообщение на территориях со сложными природно-климатическими условиями или рельефом, ну, например, в условиях Крайнего Севера. Мы активно начали работать по арктическому направлению. В Арктике очень сложные грунты для дистанционных транспортных систем. Ну, такие как автомобильные дороги, железные дороги – это вечная мерзлота. Сегодня здесь используются в основном зимники. Это дороги, там заливаются водой и, короче, замораживаются, да? Дороги, которые эксплуатируются только в зимний период времени, а весной и летом они не рабочие, так как попросту тают. Поэтому большинство перевозок в Арктике осуществляется с помощью авиации. Это очень дорого. А наше решение позволяет эффективно организовать транспортную логистику в этих удаленных регионах. Пятое направление – это транспортная доступность новых земель. Например, островов. Кстати, в Эмиратах их много, неосвоенных островов, горных районов, пустынь, ранее доступных или слабо освоенных. Мы стараем комплексы вести в эти вот осваиваемые районы таким образом, чтобы обеспечить их транспортную доступность, в том числе и их соединение с существующими регионами, ну, допустим, острова с берега. Это очень привлекательное решение для многих клиентов, потому что интеграция транспортных комплексов вести в состав девелоперских проектов позволяет увеличивать рыночную стоимость недвижимости в последующем.
Я теперь знаю, что в Дубае вдоль метро, когда его построили, стоимость недвижимости выросла где-то в полтора раза. То есть, с одной стороны, девелопер решает проблему транспортной доступности для клиентов, то есть это одна задача, а с другой увеличивает свою доходность от проекта за счет просто стоимости на недвижимость. Один такой проект у нас на финальной стадии в Объединенных Арабских Эмиратах. И, наконец, шестое направление – это пассажирское сообщение на территориях с повышенными требованиями к экологичности, а это парки, заповедники, заказники, ну, такие особо охраняемые зоны, так скажем. Мы уже ведем переговоры по ряду таких проектов, где очень высокие экологические требования. Поскольку ИСТИ не отнимает землю, не нарушает пути миграции животных и движения грунтовых и поверхностных вод, то мы в состоянии решить транспортную проблему вот в такой местности с нулевым воздействием на природные экосистемы. Я, например, тоже могу привести пример в Австралии. Это лет 12 назад было. Там был один проект, связывающий берег, порт с месторождением в глубине материка, который давал эффект $10 миллиардов. Если железная дорога была построена. Но когда сделали проект, то он не прошел экспертизу, потому что дорога пересекала пути миграции каких-то там ушастых, мохнатых, ящериц или каких-то таких редких животных. И вот этот факт, вот и лягушек, я уже даже не помню точно, да? Неважно, да? Какого-то вида таких мелких животных, так этот факт зарубил проект. Мы этому не мешаем, да? Спасибо большое, Анатолий Эдуардович. Вы, как никто другой, знаете, как все любят и ждут Экофест. Какая там бывает невероятная атмосфера дружбы, взаимоподдержки, взаимопонимания. И, соответственно, еще один очень актуальный вопрос и очень частый. Будет ли Экофест в 2023 году? Если бы вы знали, как я соскучился по этим Экофестам. Так, потому что последний у нас был в 2019 году. Ну, это все онлайн, это все не то. Поэтому, конечно, надо видеть в глаза, чтобы можно было обнять, пообщаться и так далее. Да. Поэтому, конечно, мы планируем провести следующий Экофест в марте-апреле 2023 года уже вживую. Вот здесь, в Эмиратах, в Шарже. И пророчить его, вот этот Экофест, к запуску нового транспортно-инфраструктурного комплекса. Он здесь вот строится. Это четвертая линия, которая сегодня находится на завершающей стадии. Это комплекс средств с трудной эстакадой тяжелого типа. До этого у нас были все легкого типа. Что это значит? Это для движения подвижного состава весом до 60 тонн. Я там говорю, что это вес танка тяжелый, вообще-то танк тяжелый весит меньше, это больше нагрузка, чем танк. Длина пролетов это по 144 метра и всего два пролета, и основные это 288 метров, это очень большой пролет. Там же Москва-река, она не шире 300 метров, то есть одним пролетом мы можем пересечь ту же Москву-реку. Протяженность рельсо-струнной эстакады более 2,5 километров. Если учесть ненапряженный участок, который позволит подвижному составу стартовать с уровня земли. Мы раньше планировали на станции выезжать, но это надо подниматься на лифте, на эскалаторе или там на ступеньках. Не все могут, и в силу возраста, еще какие-то причины. Поэтому мы решили сделать еще ненапряженный участок и спуститься со станции вниз и сделать там шатер, станцию. Такую на уровне земли, простейшую, да, где можно сесть в машину нашу и подняться вверх и поехать по трассе. Съезжать вниз и стартовать снизу могут и наши 25-местные юнибусы, которые могут собираться в поезда вместимостью до 205 человек. Это тот юнибус, который едет сейчас в Шаржу, я о нем говорю, да. И контейнеровозы Никонту грузоподъемностью до 35 тонн. Это уже новому, пятому поколению тяжелых юнимобилей. Стартовать с земли и
показать возможность устройства станции на уровне земли, так? И при этом, когда наши юнимобили поднимутся уже наверх на трассу, там оно будет двигаться с долгожданной скоростью 150 км в час. Это максимально близкое решение к тому, с чем мы в ближайшее время выйдем на рынок. Потому что раньше мы такие скорости не могли получать, потому что, ну, во-первых, не было тяжелых трасс, во-вторых, они очень короткие. И вот запуск этой линии является очень важным и обязательным шагом перед выходом на строительную площадку большинства коммерческих проектов, которые находятся сейчас в работе. И поэтому очень много клиентов, заказчиков, ну, ждут вот момента запуска этой линии в строй и демонстрации. Я думаю, вот мы совместим Экофест, вот, приурочим к этому. Да? Но поскольку мы не знаем, когда придет наши машины, вот, придут наши машины из Беларуси, я говорю, не два месяца называю, потому что Асен позже машина придет, то как мы пройдем Экофест? Да? Поэтому мы еще должны потом дату уточнить, я думаю, Экофеста. Так? Ну, мы будем все с нетерпением ждать этого события, потому что все очень... Ну, мы будем следить за движением, потому что надо через границы везти в порты, оттуда по морю, через всякие каналы советские и прочее, да, потом по океанам, вот так вот вокруг фактически земного шара с перегрузками и так далее. Ну, это очень длинный путь. Ну, что поделаешь. Будем ждать. В будущем мы здесь можем наладить производство юнимобилей в стране, где мы будем строить трассу. Угу. Там таких проблем не будет. Это замечательно. И наш финальный вопрос. Анатолий Эдуардович, как вы считаете, сможет ли компания преодолеть мировой экономический кризис и уверены ли вы в успехе UST? Ну, посмотрите, сколько у нас было форс-мажоров. Сколько компаний умерло. А стартапов загнулось, я думаю, по миру миллионы. Миллионы компаний, не меньше. Мы выжили, более того, мы успешно развиваемся. Да? И вот, как показывает мировой опыт, одним и вот из наиболее действенных способов выхода из экономических кризисов, а сейчас оно такое идет, да, для государства является запуск крупных инфраструктурных проектов. Так было, например, в США, ну, когда строительство автомобильных дорог и инфраструктуры, в том числе так называемой одноэтажной Америки, я живу за городом, а работаю в городе, помогли справиться с экономическим кризисом и снизила уровень безработицы в стране вот, в годы Великой депрессии, это 30-е годы прошлого века. Так было, например, и в Германии в 30-е годы прошлого столетия, когда строительство автобанов стало мощным стимулом возрождения экономики страны, а затем и к интенсивному ее развитию. Поэтому мы считаем, что грядущий кризис только повысит запрос государств на новые и более эффективные, не просто транспортные, а на транспортно-инфраструктурные решения. И слово «инфраструктура» даже важнее, чем слово «транспорт», которое мы как раз и предлагаем. Кризис скорее ударит по существующим производствам, заводам, фабрикам, производителям автомобилей, потому что существенно снизится покупательская способность населения. Но на технологии, связанные с логистическим строительством и пространственным развитием территорий, стран и континентов, спрос будет только увеличиваться, ну, что обеспечит успех наших страновых технологий. Мы уже сейчас наблюдаем эту тенденцию. Спрос на нашу технологию год от года только возрастает, особенно в последнее время, он очень сильно возрастает. И мы готовы предоставить нашу технологию, самую лучшую в мире, транспортно-инфраструктурную технологию UST, всем нашим заказчикам. Отлично. Спасибо большое, Анатолий Эдуардович, за ваше интересное, очень увлекательное интервью. Мне остается пожелать только успехов в развитии компании и технологии. Ну, спасибо, и мы развиваемся, это заметно. И даже вот, вот такие кризисные времена мы даже где-то ускорили темпы развития. Да. А то, что, допустим, затягивается выход на рынок, ну, я объяснял это. Потому что я недооценивал, и эксперты недооценивали сложность вот,
комплексной технологии, сложность выхода на рынок. Если бы мы продавали зубную пасту, или там, я не знаю, пиво, или, я знаю, какие-нибудь бургеры, то, поверьте, мы бы уже продавали их миллионами штук, да? Или айфоны. Но у нас продукт совсем другой. Но, тем не менее, успехи видны. И мы уже на рынке, уже нам заказы поступили и поступают. И мы уже на этом зарабатываем. Так что спасибо вам за вопросы и всем нашим инвесторам. Спасибо, что вы инвестируете. Только благодаря вам мы существуем, мы работаем, мы развиваемся. Только благодаря вам мы вот достигнем тех целей, тех высот общечеловеческих, общецивилизационных. То, о чем мы говорим, спасаем планету. Мы, на самом деле это так. Вернее, не саму планету. Планета без нас будет существовать. Она до нас существовала миллиарды лет и после нас. Мы спасаем цивилизацию. Цивилизацию, которая является инженерной цивилизацией, чего многие не понимают. Думают, что банкиры ее создали, политики, философы, экономисты. Нашу цивилизацию, слово уже оно ругательное, технократическую, там, техногенную, это уже стало ругательством. Но технократия в этом не виновата. Если я сделал нож, чтобы резать хлеб, а кто-то взял нож и кого-то зарезал, убил, я что, в этом виноват? Я инженер, да? Так вот, все, что нас окружает, все то, чем мы обладаем, все то, благодаря чему мы живем, создано инженерами, такими, как я. Поэтому наша цивилизация является инженерной. И этот путь наша цивилизация избрала около 2 миллиона лет назад, когда первый такой серьезный изобретатель, мы его имя не знаем, никогда не узнаем, изобрел огонь, костер. Это не просто он что-то зажег. Это начало приготовления пищи на огне, жарки мяса, выделки шкур, обогрева. Это начало того, что потом превратилось в паровоз, в автомобиль, в двигатель внутреннего сгорания, в реактивный двигатель, в ракету. Все эти технологические процессы, даже переработка там нефти и так далее, это что же оттуда начало? От первого огня все эти технологии пошли. Да? И поэтому вы финансируете инженерную технологию, и вы те, кому будущее не безразлично, будущее не только свое, но и наших детей и внуков, и пра-пра. Внуков, правнуков, так. Вам большое спасибо. И вот мы, и я, миссию вот, мы выполним до конца, чего бы это ни стало. Dziękuję Państwu za wysłuchanie, zobaczenie tego. Przejdziemy dalej. Dzisiaj szybciutko będę mówił teraz o możliwościach, drodzy Państwo, wejścia do naszej firmy, bo pan Junicki powiedział już dzisiaj bardzo dużo, ale sami widzieliście Państwo, że trzeba było ten film zobaczyć, żebyście wiedzieli, jaki jest kierunek i co się będzie dalej działo z nami. Więc reasumując, transport strunowy, innowacyjny, nie ma takiego drugiego na świecie, nadziemny, od 5 nawet do 150 metrów nad poziomem gruntu, wysoka prędkość, bezpieczny na drugim poziomie,
natomiast jest ekonomiczny, czyli tani w budowie, tani w eksploatacji. Jak również, drodzy Państwo, integralny łatwo, czyli do nowych miast i już istniejących, czyli ta implementacja i przyjazne środowisku, bo wykorzystujemy energię do napędu z odnawialnych źródeł energii. Natomiast, drodzy Państwo, my w tej chwili jesteśmy w 14 etapie, trzecim podetapie. Nasza firma w tym założeniu, tak jak to wspominał Pan Junicki, zaczęła się w roku 2015. W takim otwarciu, czyli to był ten etap inżynierii. Tak, dzisiaj jesteśmy w roku 2023 implementacji, czyli wychodzimy na te rynki zewnętrzne. Natomiast etap 15 to już będzie certyfikacja, pierwsza odebrana dywidenda, wybudowany, drodzy Państwo, pierwszy projekt celowy, no i wyjście na rynki zewnętrzne, czyli na tak zwane giełdy. Powiem teraz kilka słów o nowych promocjach, ale o tej promocji przede wszystkim się skupię na niej. Dlaczego? Że, drodzy Państwo, zarówno Mariusz Duczmański, jak i ja, Mariusz Duczmański bardziej na ten temat mówi i szerzej, bo to jest jego zakres prowadzenia webinarów. Natomiast chciałem Państwu powiedzieć, że najwyższe dyskonto w tej chwili, jakie jest w firmie, drodzy Państwo, to jest zakup za 150 tysięcy dolarów, tak zwany pakiet premium, za 150 tysięcy za gotówkę i on ma dyskonto 50. 50, co jest to dyskonto? Dyskonto to jest ilość położonych centów na naszego, na dolara, tak? I my mamy tak zapisane w memorandum firmy, że jeden udział równa się 1 dolar, więc to jest bardzo łatwo do przeliczenia i zobaczcie Państwo, tu dyskonto 50 i 7,5 miliona udziałów za 150 tysięcy, ale firma wraca cyklicznie, raz, może dwa razy w roku, ale bardziej raz, do tak zwanej, drodzy Państwo, oferty Phase of the Future. To jest taka oferta dla inwestorów z takim zasobniejszym portfelem, ponieważ to jest pakiet do kupienia za 5 tysięcy dolarów, drodzy Państwo, ale z dyskontem 1:90. I zobaczcie sobie, jaka to jest różnica, że przy zakupie takiego pakietu możecie uzyskać 450 tysięcy udziałów, a w tej samej cenie za 5 tysięcy dolarów, tak, tych udziałów jest o 275 tysięcy mniej. Czyli jak weźmiecie tutaj pakiet za 5 tysięcy dolarów, zaraz go pokażę, on jest również na raty, tylko na raty, na 5 rat, to tu jest 155 tysięcy udziałów, a tam jest, drodzy Państwo, tych udziałów 3 razy tyle. I teraz ten projekt Phase of the Future, ta promocja, ona jest tylko, drodzy Państwo, do 17 lutego. Ci Państwo, którzy już mieli możliwość zakupienia sobie takiej oferty, mogą sobie to również uzupełnić, będą mieli tych udziałów po prostu więcej, natomiast zasady są takie, że jeżeli już macie ten swój hologram, bo tam będziecie mieć tak zwany hologram ze swoim zdjęciem, możecie wybrać na podstawie kilku tych naszych pojazdów, to będzie tylko jeden. Natomiast to jest bardzo krótka oferta w bardzo krótkim czasie, widzicie, do 17, czyli zostało nam jeszcze niespełna tydzień, aby to uzyskać. Weszła ta promocja 6. Jeżeli macie takie możliwości, to ja serdecznie zapraszam, bo będzie ten hologram wyświetlany w naszym parku w Marinachorce, w centrum, w tym muzeum. Jest to takie miejsce, gdzie też tam są pokazani inwestorzy, którzy na początku firmie zaufali. Wpłacili tam odpowiednio kwotę do 1000 dolarów i około 5000 i tam mają albo swoje drzewko i krzewy, albo są na takim suficie jak a la konstelacja gwiazd, z imienia i nazwiska. Ja jestem w tym zaszczytnym gronie, tam też kilkunastu naszych partnerów z Polski, a taki hologram to już zostaje, drodzy Państwo, naprawdę to jest coś niebywałego, bo do tego jeszcze oprócz tego pojazdu będzie się pokazało Wasze zdjęcie, więc jeżeli macie takie możliwości z takim dyskontem, i to jest oferta, którą możecie sobie spłacać spokojnie przez 10 miesięcy, więc wyobraźcie sobie, że to jest bardzo długi okres, bo w tej chwili można taką, te nasze oferty na raty są tylko na 5 miesięcy.
Przechodzę dalej do wiadomości, też króciutko, bo to dzisiaj bardzo długo jest. Drodzy Państwo, mamy kilka rzeczy nowych. To widzicie tutaj, zobaczcie, to ja wkleiłem ten slajd, bo się zastanawiałem, czy ten film puścić Wam, czy nie, ale uważam, że to była dobra decyzja. Jest Was dzisiaj 14, dziękuję serdecznie, natomiast później na YouTubie i na tej naszej stronie jest tych wyświetleń nawet kilkadziesiąt do kilkaset i ten oddźwięk i ta informacja pójdzie po prostu w świat, jak to mówię. Jeżeli by ktoś był zainteresowany, drodzy Państwo, ja podam tutaj jeszcze jedną rzecz na w takim układzie na naszym tu czacie, ponieważ wkleję Wam link, kopiuj, gdzie możecie sobie ten link tutaj skopiować, proszę bardzo, wklejam, tu jeszcze raz na czacie, tam musicie włączyć tylko polskie tłumaczenie, to jest bardzo proste, więc jeżeli miał ktoś jakieś tam problemy, proszę dzwonić do mnie, jestem zawsze do dyspozycji dla każdego z partnerów z Państwa. Tu macie migawkę z tego wystąpienia i proszę zobaczyć, 8 luty wystąpienie, 10 178, to ja ten film dzisiaj oglądam po raz czwarty, muszę Państwu powiedzieć, bo no ja znowu dostałem tego kopa takiego do pracy w Skyward Community, no bo to jak się słyszy naszego szefa pana Nińskiego, on zawsze mówi rzeczy, które są, drodzy Państwo, potwierdzone. Tu nigdy nie ma opowiadania opowieści trudnych treści czy jakichś tam bajek. To, co mówi pan Junicki, to jest w realizacji albo już jest realizowane i wiele rzeczy takich jak między innymi tutaj nasi inwestorzy czy tam nasi partnerzy mówią, że już zainwestowali tyle lat, tyle się nie dzieje. Ten film bardzo pięknie to wszystko wyjaśnia, ponieważ drodzy Państwo, pokazał tą drogę. No widzieliście, ja też dzisiaj pierwszy raz usłyszałem, że projekt, który na przykład był przekazany do Emiratów Arabskich, on przeszedł praktycznie dwuletnią drogę od pomysłu, a jeszcze nie ma podpisanego kontraktu, widzicie Państwo, bo go jednak sprawdzają go audytorzy i my swoje, inwestor swoje, później wysyła jeszcze dodatkowo jakichś tam ludzi do sprawdzania, jednak to idą ogromne pieniądze, chodzi też o prestiż, wiecie Państwo, o wiarygodność i tym podobne rzeczy. Idziemy dalej. I tu kolejny, widzicie Państwo, przykład. Transport rozszerza kontakty z firmami ZEA. To jest właśnie pokłosie między innymi tego, o czym mówił tutaj pan Junicki. Tutaj mamy wizytę. Tym razem Centrum Testowania Certyfikatów odwiedził dyrektor zarządzający Banks W. Shahan Davis i przewodniczący Ayagla Group Abdullah Ayagard. I pan Junicki oprowadził całą tą delegację, drodzy Państwo. Oczywiście przejechali się tym naszym iPodem, widzieli nasze centrum sterowania. Bardzo mocno ich interesował ten w czasie wizyty tego i programu, który odwiedzili firmę, temat, który dotyczył Unikonta, to jest tego pojazdu bezzałogowego, tego do przewozu, tego transportu, drodzy Państwo, towarowego, bo to niebawem będzie, jak pan Unicki mówił, stestowane i będziemy z tym tematem ruszali w świat. Dalej. Byliśmy na kolejnej, proszę Państwa, imprezie. Technologia RST prezentowana na kongresie w Hiszpanii. To jest był 23. Światowy Kongres Miast i w Hiszpanii, w którym omawiano nowe technologie, nowe rozwiązania i tam między innymi nasz przedstawiciel, który jest przedstawicielem naszego Centrum Testowania w Szardzie, pan Olek Zarecki, był jednym z zaproszonych gości i był przede wszystkim prelegentów i przedstawiał naszą technologię na tym wydarzeniu. Więc bardzo się cieszę. Kolejne wydarzenie, na którym jesteśmy obecni, bo na tych wystawach jesteśmy, drodzy Państwo, cały czas. Dalej. Bardzo ważne wydarzenie, które się odbyło, drodzy Państwo, wczoraj i dzisiaj, bo dzisiaj mamy 9, wczoraj był 8. Braliśmy udział w centrum, udział w forum inwestycyjnym w Szardzie. Drodzy Państwo, pamiętacie te nasze pierwsze wystąpienia i delegacje, które brały tam udział w tych wydarzeniach technologicznych, drodzy Państwo, w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. To zaowocowało tym, że znaleźliśmy się właśnie w Szardzie. A
To forum inwestycyjne w Szardzie to jest taka wiodąca konferencja inwestycyjna dla regionu Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej i odbywa się ona pod patronatem jego wysokości doktora Szejka Sultana bin Muhammada Al-Kaszmiego, to jest członka Rady Najwyższej Władcy Szardzie. To dzięki temu panu, dzięki temu władcy Szardzie my znaleźliśmy się z naszą technologią, drodzy państwo, w Szardzie, w tej miejscowości w Szardzie i w tych Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I zobaczcie, czego będzie dotyczyła ta konferencja. Specjalnie przetłumaczyłem. Widzicie, ten pan tutaj, to jest właśnie ten władca Szardzie tutaj, proszę państwa. I to będzie tak: zdrowie i samopoczucie, kultura i turystyka, zielone technologie, zaawansowana produkcja i mamy to, co nas interesuje, proszę państwa, mobilność i transport, rolno-spożywcza technologia i kapitał ludzki, innowacje. Tu też bardzo mocno byśmy się tutaj w ten temat, drodzy państwo, wtopili. 2000, prawie 300 gości, 80 prelegentów, 12 godzin i ponad 50, proszę państwa, różnych stacji radiowo i telewizyjnych i przekaźnikowych na świat, więc to będzie kolejny element, w którym my jako firma się zaznaczymy i gdzie o naszym transporcie będzie, proszę państwa, słychać dużo i mocno na świecie. Dziękujemy za to i że mamy możliwość uczestnictwa w czymś takim. No i sprawa taka dosyć dziwna, drodzy państwo, jest to w naszych biurach oczywiście, tych naszych osobistych, no, że nasza firma EDC informuje, że partnerów inwestorów o rosnącej częstotliwości dezinformacji w internecie. No i sprawa dosyć taka ciekawa. Okazało się, że nasza koleżanka Kate Jacobs, która jest z Belgii, z którą mieliśmy okazję poznać tutaj na szkoleniu tych ambasadorów między innymi, przedstawiła się w społeczności jako menadżer do spraw komunikacji SWC. A tu firma nasza, proszę państwa, oświadcza, że Kate Jacobs nie jest naszym pracownikiem, to jest normalny inwestor, tak jak my. Oczywiście ona jest na poziomie eksperta, ale widzicie państwo, jak trzeba po prostu uważać na słowa, bo jesteśmy obserwowani. My obserwowani, bacznie na to wychodzi. Więc cały czas to, co państwu powtarzam od kilku lat i miesięcy, że my musimy się opierać na prawdziwych informacjach, sprawdzonych. To, co właśnie przedstawił dzisiaj pan Niński, to jest fantastyczna odpowiedź na to, co się dzieje w firmie. Widzicie państwo, że sprawdzone informacje, potwierdzone i tym akcentem będę dzisiaj państwa żegnał. Dziękuję bardzo za taką dzisiaj dużą publiczność, audytorium. Bardzo się cieszę, że mieliście możliwość zobaczenia tego filmu. Jednocześnie zapraszam jeszcze raz do obejrzenia tego i wysłuchania tego sobie i przeczytania sobie tych wszystkich odpowiedzi spoko. Ja to dzisiaj słuchałem 4 razy, jeszcze ze 2 czy 3 razy sobie to przerobię, ponieważ tutaj jest odpowiedź na bardzo dużo pytań i uważam, że to, co ci wszyscy malkontenci